Всем привет, друзья! С вами, как всегда, я, Лиза. И сегодня мы играем в игру под названием «Начать опрос». Так, давайте... Так, я научилась делать так, хорошо. Да, начать. Хороший день? Нет. Вы сами посмотрите. Что у меня Это мое настоящее время, у меня сейчас 8:53. Да, довольно много. Это что? 8:54, у меня тоже такое время. Вы знакомы? Да, мы знакомы. Ну, если от лица персонажа, то да, мы знакомы. Да, мы в какой-то комнате. У вас когда-нибудь была паническая атака? Да, вот сейчас прям была. Думал, что... Нет. Чего? Что это было? Берем кубик Рубика, давайте, не знаю, в мусор кинем. Хи-хи. Не волнуйте, у вас все еще осталось 3 шанса. Он просто взял мое время с моего компьютера. Так, что-нибудь осторожно, понимаете? Да. Вы когда-нибудь чувствовали, что в вашей комнате кто-то еще? Да, вот, мой скин спит. Сомневаетесь? Да. Мне кажется, что наша жизнь это иллюзия. Но вот в Бога я верю. Да, я боюсь темноты. Я очень боюсь темноты. Довольно, можно сказать, да. Потому что... Нет. Два шанса осталось. Ну ладно. Блин, дождик. Вот ты что, окно открыл? Закрой окно. Так что тут у нас отныне, если вы будете... Угу, хорошо. Да, мы понимаем. Да боже. Я не хочу. Вы уверены? Да. У вас когда-нибудь был сон, который казался настолько реальным, что было трудно отличить? Вообще-то да, у меня был сон там, где мы играли с братом, но брат уехал. Да, у меня есть фобии темноты, например. О, ну довольно хорошо я себя чувствую в своей комнате. Когда-нибудь задавались вопросом, когда вы умрете? Я довольно... Закройте дверь! Да, он убранный. Да, я русская. Да, я русский, со мной Бог. Ну да, у меня полный интернет.
Ну, если не считать сестру, так... Ну, если не считать вот то окно, то есть. Но немного есть. Например, то окно. Вы играете на компьютере? Да, у меня компьютер. Очень часто. Нет, никто. Ты один? Ну, если считать персонажа, то нет. Нет, я не одна. Да, вот. Бррр. А хоррор ощущается довольно. Да! Да боже, что происходит? Вы когда-нибудь чувствовали, что хотите сделать что-то плохое, хотя вы знаете, что это неправильно? Да. Да уж слышал. Вот кто услышал. Очень. Да боже, у меня в реальной жизни тоже 9 часов утра. Знаете ли вы человека, который... Это страшно. Нет. Это очень страшно. Ух, ладно. Вы расслаблены? Наверное. Аж чувства реальны, а не просто запрограммированы, как машина. Да! Мне по-настоящему было страшно. Нет, я не плакала вчера. Вы видели человека, стоящего за вашим окном? Нет. Боже! Отстань. Есть ли смысл в жизни? Нет. Мне кажется. Мы просто иллюзия, которая никому не нужна. Мы просто кукла. Вы когда-нибудь чувствовали, что кто-то наблюдает за вами в вашем собственном доме? Да? Да, я какой-то персонаж, который обязан отвечать на вопросы. Поэтому, наверное, да. Наверное, знаю. Ты знаешь, что происходит? Если честно, нет, не знаю, что это за хоррор. Я только второй раз зашла в него. Вы когда-нибудь слышали странные или звуки в вашем... Да. Как будто кто-то за окном ходит и все такое. Когда-нибудь... Это вообще что такое? Если бы вам сказали правду вашего существования. Нет, меня устроит любой ответ. Я хочу просто узнать, кто я. Таракан? Да, я таракан. Я таракан. Чего?
Что люди будут думать о вас, когда увидят, что вы сделали, дракон? Дракон, да. А что я сделала? Что я сделала не так? Вы действительно отвечаете? Да, я отвечаю. И вслух тоже. Если бы я мог доказать тебе, что ты не чувствуешь, ты бы шокирован, да? Хотите узнать правду? Очень, очень хочу узнать правду. Стоп, это же конец будет. Оглянитесь, это комната, дверь, компьютер, дом по соседству. Я что, из этого нереально я создаю. Не надо. Я пытался помочь ему увидеть его таким, какой он. Чего? Я английский не знаю. Сделайте мне русский, пожалуйста. Чего? Ладно, друзья. Всем удачи и всем пока-пока.